Всем привет, я Максим. А я Малена. И это проект «Этно-девчонки в поисках счастья», где мы раскроем секреты счастливой жизни разных народов. Салам, лижи Ялташлак, добро пожаловать в Кадряково и мир традиций марийского народа. Карина, выпускница Республиканского колледжа культуры, родилась в дружной творческой марийской семье. На сцене выступает с раннего детства. В 3 года задорно пела частушки в эфире программы «Играй гармонь» Первого канала. Танцевала в народном ансамбле. В межнациональном конкурсе красоты и таланта стала любимицей публики, завоевав сразу 2 титула – «Мисс Виртуальность» и «Мисс Грация». Готовы? Поехали! По обычаю марийского народа мы вас встречаем хлебом с маслом и нашим национальным блюдом коман милна. Как веревочка плетется из разных ниточек, так и танец кандра объединяет всех людей, пришедших на праздник. Присоединимся? Николай Иванович, в чем для вас заключается счастье марийского народа? Как говорят в финно-угорском мире, марийцы – это лучшие танцоры. У нас есть и марийская веревочка. Вот любой праздник, вот в данном случае, вот сегодня вы видели, это у нас, можно сказать, счастливый день для этой деревни, потому что они опять собрались и как-то единого порыве, что ли, показали свою культуру, свой язык. Какими национальными блюдами славится марийская кухня? Перемеч – это ватрушки. Они могут быть из картошки, из творога. Есть подкоглё. Она как пельмени из творога делается. Варят кисель, как бы из калины. А вы научите нас что-нибудь готовить? Конечно, самое главное блюдо – коман милна. Калман милна – традиционные марийские блины с припеком. Название происходит от слов «каман», то есть слоеный, и «милна» – блин. Формируем лепешки. Вот и готовое блюдо. Вот, молодец! А теперь после этого мазали сливочным маслом и ели, и угощали. Какие интересные у вас музыкальные инструменты, а расскажите вот об этом инструменте поподробнее. Это наш традиционный марийский старинный инструмент, называется волынка. Он состоит из нескольких частей. Основная часть – это воздушный резервуар для того, чтобы музыка имела постоянный поток. Он сделан из мочевого пузыря КРС, то есть коровы или быка. Следующая деревянная часть. Тут в большей степени трубка, заканчивающаяся рогом.
И здесь самая главная часть то, что создает вибрацию, это трость. Две тросинки от камыша. Вот. За счет того, что резинка именно поджата, она регулирует тональность этой музыки. Вот. Этот инструмент всегда у нас использовался еще в древние времена, и он считается, значит, нашим национальным брендом. А сложно ли на нем играть? Для любого инструмента должна быть практика. И у вас есть желание? Ну, хотелось бы попробовать. Попробуйте просто. Владимир Дмитриевич, а в чем у вас заключается секрет вашего счастья? Счастье это тогда, когда у тебя в первую очередь спокойно на душе. Если с душой ладишь, тогда, соответственно, будешь счастлив. Если с душой ладишь, соответственно, будешь и физически здоров. Когда говорят в здоровом теле здоровый дух, я говорю наоборот. Если только душа спокойна, душа здорова, тогда тело будет здоровым. Малена, расскажу немножко о марийском наряде. Девушки одевали платья из домотканной ткани. Вот. Фартук у нас тоже домотканный. И пояс старинный. Называется он манат пюште. Сверху одевали делан. Он тоже у нас из домотканной ткани старинной. А вот это украшение из старинных монет. Им больше 200 лет. Называется она Шуеш-Пидеш. Она мне досталась еще от прабабушки. И передаем мы его по наследству. Раньше не было шифонера и использовали сундук. С самого раннего детства девушка собирала в нем приданное. Максим, вот у нас на селе очень у многих держат пасеки. Чуть ли вот через дом у каждого есть своя маленькая пасека. Пускай у него 5 или 30, но очень многие занимаются пчеловодством. Это пчеловодство – это символ достатка, трудолюбия марийского народа. Вот я могу вот продемонстрировать именно настоящий мед, чем отличается. Вот когда ты будешь покупать где-нибудь, вот берешь мед и льешь. Она должна литься ленточкой и должна звучать. Вот сейчас послушаем. Специально есть ловушки, чтобы ловить пчел. Везем на мотоцикле, везем в лес. И у каждого еще в семье, у каждого человека, вот у каждого хозяина есть свои ели. У нас тоже свои есть. Уже туда никто не садит. Мы только свои ловушки туда ставим и ждем, когда пчелы залетают. И ловим вот лесных пчел. Теперь, Максим, давай мы тебе покажем нашу пасеку. Айстанде Мари модушым модына, яндалым пörдіктен. Поиграем! Мария Михайловна, а что для вас счастье? Вместе с другими народностями, соседними, с удмуртами, с татарами, с русскими, вот жить в ладу, в согласии, в мире. Они нас приглашают, ихние праздники, мы идем со своими блюдами, национальными костюмами, песнями, танцами. Они к нам приезжают, мы их зовем. И как одна семья вот жить в мире и согласии.
Но вот и наступает время прощания. Карина, а в чем же для тебя заключается счастье? Счастье для меня это дарить людям праздник. Ну а в следующих сериях нас ждут новые встречи с этнодевчонками и поиски счастья разных народов. Ну а пока подписывайтесь на канал, делитесь этим видео и будьте в курсе событий. Салам, Лижа и Алташлак! Добро пожаловать в Кадряково и мир традиций марийского народа. Готовы? Поехали! Пусть мы с тобой такие разные и говорим на разных языках, но все мы мечтаем, о счастье мечтаем и верим все в наших руках. Красивые, добрые и смелые, мы знаем, нам подвластно в жизни все. Мы супер девчонки, этно девчонки, мы ищем счастье свое.